Друзья, подписчики, приветствую вас. Сейчас я вам покажу завтрак холостяка. И для этого нам нужно сковородка, яйца, крабовые палочки. Разжигаем костер, ставим сковородку, разогреваем и кидаем туда крабовые палочки. Выглядит это вот так вот. Жарим. Не забываем помешивать. Обжариваем все до золотистой корочки и кидаем яйца. Желательно с глазунью. А выглядит это вот так вот. Прям как профессионал. Солим. С солью, с пряностями. Использую вот такую соль. Жарим и идем наслаждаться вкусной едой, приготовленной самим на костре. Сам на костре. Вот мой завтрак. И всем приятного аппетита. Как и мне. Завтрак холостяка. По кайфу.